Добрый вечер. На телеканале ТНВ Татарстан, ток-шоу «Точка опоры». В студии Светлана Кадырова, Хайр Лекич. Приветствую всех наших телезрителей. Так, в мае Татарстан принимает у себя большое, крупное международное событие. 15-й международный форум «Россия. Исламский мир. Казань-форум 2024» пройдет с 14 по 19 мая. В прошлом году Казань-форум получил федеральный статус и стал рекордным по многим параметрам. Вот чего ждать в этом году от этого масштабного мероприятия обсудим сегодня. В чем плюсы как для республики, так и для каждого из нас. Об этом говорим с нашими гостями, которых я с удовольствием представляю. Талия Альгизовна Минулина, руководитель агентства инвестиционного развития Республики Татарстан, член Федерального оргкомитета форума. Хайр Лекич. Хайр Лекич. Роман Дамирович Амирханов, заместитель министра экономики Республики Татарстан, начальник департамента социально-экономического мониторинга. Рада вас видеть. Добрый день. С нами сегодня Артур Сергеевич Николаев, первый заместитель председателя, директор департамента развития и поддержки предпринимательства Союза торгово-промышленной палаты Республики Татарстан. Здравствуйте. Рафик Мухаммедшевич Мухаммедшин, заместитель председателя Духовного управления мусульман Республики Татарстан, ректор Российского исламского университета, доктор политических наук, профессор, академик Академии наук Республики Татарстан. Хайр Лекич. Ильгиз Казрат, руководитель экспертного отдела Комитета по стандарту халяль Духовного управления мусульман Республики Татарстан. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. Прямо сейчас нас можно смотреть в группе ТНВ ВКонтакте. Эксперты могут выражать свою точку зрения, если понадобится, кнопками на ваших пультах. Красный категорически не согласен, синий согласен, белый отношусь нейтрально. Я не знаю, будут ли спорные моменты сегодня, потому что событие все-таки действительно международное, статусное, и плюсов все-таки много. Пойду не по сценарию. Талия Альгизовна, в чем плюс? Пойду не по сценарию. В чем плюсы для каждого из нас? Все-таки телезрители, интернет-аудитория сейчас там. Вот в чем, от чего нам станет всем хорошо? Кроме как от того, что город большая стройка, то, что нас ждет определенные ограничения где-то в передвижении, потому что очень будет много гостей. От чего нам станет хорошо? Спасибо, это очень хороший вопрос, и, может быть, даже самый частый из всех, которые мы получаем, как экономисты, как люди, которые привлекают инвестиции. На самом деле, конечно, тут масса плюсов, я бы остановилась только на 3 позициях. Первое, это вот сегодня республика реализует 50 государственных программ, социальных программ. Мы строим больницы, детские сады, школы, спортивные объекты, жилье строим, в том числе по бюджетным программам, и множество других объектов, которыми пользуется население каждый день. Программы благоустройства, все эти программы возможны только тогда, когда наша экономика достаточно сильная, чтобы суметь эти траты произвести. И вот для того, чтобы экономика была сильной, нам нужны сильные, серьезные партнеры среди не только субъектов Российской Федерации, но и среди стран дружественных Российской Федерации, которые сегодня занимают активную позицию и готовы это партнерство тоже со своей стороны нам предложить. Поэтому первое, это, конечно, сильная экономика, которую мы получаем по итогам, позволяющие нам реализовывать эти социальные программы. Далее мы уже можем говорить, конечно, о местном предпринимательстве и о местном бизнесе. Это второй важный пункт. Вот когда сюда к нам приезжает, в том году вот это было 80 стран, в этом году вот на сегодняшний день регистрации уже 79 стран зарегистрировалось, практически весь мир. Подумайте, может ли предприниматель малого или даже среднего звена объехать 79 стран в поисках партнера технологического, финансового, инвестиционного, любого другого, торгового даже элементарно, чтобы наладить эти связи. Экспорт – это очень сложная тема, ведь нужно и сертифицировать свою продукцию, выйти на новые рынки, там масса вопросов. А сегодня все они приходят, все приезжают к нам. Сюда. Только нужно прийти, зарегистрироваться на сайте, прийти на площадку и активно назначить заранее, конечно, желательно эти встречи и провести. Я уж, конечно, не говорю о том, что все-таки 20 тысяч гостей для нашей республики – это еще и нагрузка на наш ресторанный бизнес в хорошем смысле этого слова, то есть рестораторы могут заработать, это и гостиницы, то есть объекты, которые сегодня содержат бизнес, это и такси, и те, кто сдает в аренду оборудование звуковое, и ведущие, и так далее, и другие, то есть это тоже все-таки все участники экономических процессов малого бизнеса, они тоже могут на этом хорошо заработать. Это вот второй момент. И третий момент, конечно, вот вы говорите, мы живем на стройке. Да, некоторое время это так, действительно, и сложно передвижение. Вот я, например, проживаю в центре города, и, конечно, тоже часто здесь участок перекрыт, здесь вот сложно пробраться или доехать, но это все временно, зато
после этого остается инфраструктура, и гости приехали, уехали, а мы с вами наслаждаемся тем, что осталось. Сейчас это ли не прекрасно? Вспомнилась футболка. Я пережил тысячелетие, да, потом я пережил универсиаду, теперь я пережил Казань-форум, я пережил саммит БРИКС. В общем-то, исторические моменты. Вот, Рафик Мухаммедшевич, а вот если посмотреть для людей, вот здесь сейчас Талия Альгизовна экономически разложила, да, процессы, и социальные проекты в том числе. А что еще для Татарстана, который в эти дни фактически становится центром для мусульманского мира? Ну, здесь, мне кажется, Талия Альгизовна все сказала уже. Но действительно, мы соизмеряем свои возможности с международными стандартами. То есть это очень важно. То есть можно строить что угодно, но мы должны знать, как это делается в мире. Ну и социальные проекты и так далее. Но для исламского мира мы сегодня получаем вот огромнейшее количество делегаций. Это и по системе образования, это и банкинг, это и халяль. Естественно, это для нас огромнейшая площадка для того, чтобы ну, вот, соизмерять, что мы делаем, что у них делать, что мы можем у них вот, использовать, брать для того, чтобы дальше развиваться. И, Артур Сергеевич, еще добавим про бизнес, уже тоже Талия Альгизовна говорила. То есть бизнес получает все возможности, да, рычаги, удочки, все как можно так визуализировать, да, в нечто. Что еще? Вы знаете, нельзя забывать еще об имидже. На самом деле регионы между собой тоже конкурируют. И узнаваемость Республики Татарстан, она вот через такие большие мероприятия, которые проходят, причем во всем мире. То есть, когда уже приезжаешь в какую-то страну, все уже знают, что это мероприятие проходит в Татарстане, это мероприятие проходит в Казани, и уже готовы действительно, ну, как бы сверять часы, приезжать, смотреть, рассматривать какие-то точки для инвестиций, точки входа. И как раз вот Татарстан в этой части через вот такие механизмы, через такие форумы себя тоже показывает. Так, что добавим к имиджу, Роман Дамирович? Ну, смотрите, основная задача всех органов власти – это повышение доходов граждан и качество жизни нашего населения. И, как Талия Альгизовна уже отметила, эти задачи можно выполнить только при надежно функционирующей и развивающейся экономике. Драйвером любой экономики является инвестиция. И мы считаем, мы надеемся, что Казанский форум и такие мероприятия, как Казанский форум, станут достойным инструментом для того, чтобы продемонстрировать наши инвестпроекты зарубежным партнерам и попытаться привлечь инвестиции в нашу экономику. Хорошо, Илья Казрат. И еще я так понимаю, что если мы заявляем халяль-стайл, да, как образ жизни мы позиционируем, я так понимаю, что для многих мусульман, в принципе, эта площадка сегодня становится чем? Во-первых, это центр, место общения, где могут разные сферы бизнеса, да, разных министерств заключить соглашение по развитию халяль-индустрии и обсудить вопросы касательно экспорта халяль-продукции, что также является... Там вопросов было много еще, там, да, год очень назад, много вопросов. Да. Вот. И мы видим то, что те гости, которые приезжали на Казан-форум в прошлых годах, они видели то, что в России активно идет развитие халяль-индустрии. То есть это не только продукты питания, не только производство, но и халяль-банкинг, халяль-финансы. Хорошо, спасибо, Бигзур Ахмед. Талия Альгизовна, юбилейный форум, 15-й. Вот даже сейчас не будем 15 лет назад, да? Но буквально еще 5 лет назад количество участников было около 6-7 тысяч, да, до присвоения федерального статуса год назад. Но прошлый год уже бил рекорды, там свыше 16 тысяч человек гостей, участники из 80 стран мира, 86 регионов России. В рамках форума около 200 мероприятий прошло, заключили 130 соглашений. Еще там лет 10 назад вообще об этом мечталось, вот о таких рекордах? Ну, конечно, 10 вот лет... Если сравнивать, что было и что стало, да, вот как любят в интернете, до преображения, после. Ну, когда вот мне верили в обязанность организацию этого мероприятия, это как раз было 10 лет назад, когда меня назначили членом правительства. И в этом году как раз 10 лет, как я возглавляю инвестиционное агентство, и моя команда ну, вот, работает над тем, чтобы эта площадка была эффективной. Конечно, сейчас уже это не та команда, которая была 10 лет назад, да, эта команда намного шире и больше, это уже есть федеральная большая команда сейчас, и уже и вся республика. Но надо сказать, что, конечно, там, я помню, 10 лет назад это было примерно 300-400 человек, и это было там порядка, ну, чуть больше 10 стран принимало участие. И, конечно, это несоизмеримо, что уж говорить. Но
благодаря тому, что эта работа была начата именно 15 лет назад, мы имеем те результаты, которые сегодня. Потому что в одночасье их достичь невозможно. Это все наращивается. Вот, допустим, если уже перейти к абсолютному выражению, вот к цифрам, да, все-таки агентство инвестиционное привлекает инвестиции. И очень важно, сколько денег к нам приходит из этих исламских стран, потому что это и есть по факту результат. И вот чтобы эти деньги пришли, это работа торговли. То есть без торговли инвестиций не бывает. Это неразрывные части звенья одной цепи. Для того, чтобы торговля состоялась, эти партнеры, они должны где-то встретиться, узнать друг друга, да, попробовать сделать какие-то пробные поставки. И здесь уже играет все. И финансовая инфраструктура, и логистика, и кадровые работы, и компетенции на местах, и, естественно, возможности рынка. Да. И вот потом, если уже наращивается достаточный объем торговли, можно говорить об инвестиционных проектах. И вот что сегодня у нас с торговлей? За последние 3 года, а мы, конечно, понимаем, что эти последние 3 года были критичны для рынка, потому что внутри, даже на международном рынке, многие связи, устойчивые связи, так называемые, экономические, были, так скажем, пересмотрены, да, и партнеры где-то были где-то нарушены, где-то пересмотрены. Но я бы хотела акцентировать на том, что за последние 3 года товарооборот Республики Татарстан со странами Организации исламского сотрудничества, вот с исламскими странами, увеличился в 2,5 раза. И это уже больше 5 миллиардов долларов. Поверьте, если бы мы не проводили эту работу вот эти предыдущие годы, мы бы так быстро тоже этот товарооборот сейчас не нарастили. Мы их нарастили за счет тех контактов, которые мы вот подогревали все эти годы. И это большая заслуга, в первую очередь, конечно, руководства Республики Татарстан, Раиса Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова, премьер-министра, правительства и депутатов, которые над этим работают. То есть это, большой команды, конечно, бизнеса, который занимает активную позицию, не спит, да, а активно заключает контракты и даже выходит на экспорт в эти страны. И мы это тоже начали наблюдать только последние годы, вот когда наш не только крупный, но и средний бизнес начал медленно выходить, на эти рынки. Потому что изначально, когда бизнес начинает выходить за территорию, на которой находится, в данном случае за территорию Республики Татарстан, это регион России. Потом это страны СНГ. И дальше уже это, конечно, страны дальнего зарубежья, потому что тоже задачка посложнее, так будем говорить. И мы уже сегодня эти примеры видим, это прекрасно. В прошлом году, когда мы обсуждали итоги прошлого Казань-форума, как раз Артур Сергеевич говорил, что очень много было соглашений, договоров, реакций, да, на встречи, на проведение. Что вот этот год показал? Какие связи были продолжены, логические цепочки выстроены, насколько результат того Казань-форума реально ощутим? Вот Илья Ильгизовна говорил, я просто подумал о том, что если бы на самом деле мы бы не застолбили этот форум, то это наверняка кто-нибудь застолбил бы другой. И другой бы был бы регион, который бы вел сейчас, и мы бы туда приезжали. Мы даже предполагаем, какой. И мы бы туда приезжали, наверное, да, и туда приезжали в гости. На самом деле со всеми странами, с которыми и в прошлом году, мы же видим, что изменений в меньшую сторону практически нет по странам. Да? Делегации, те, которые приезжали в прошлом году, они в этом году приезжают. Со странами Востока и вообще со странами, арабскими странами, с ними не просто вести диалог, это должна определенная произойти химия, во многих так бизнесах происходит. Есть, западный подход, там гораздо все быстрее, посмотрели, подписали и вперед. А здесь все-таки определенная должна быть химия. Химия должна, и люди должны почувствовать друг друга. И как раз вот так площадка, где люди могут почувствовать друг друга, пообщаться, увидеться, там несколько раз, может, не на одном форуме, на 2, на 3, увидеться глазами, посмотреть, ага, опять приехал, значит, что-то интересно. Вот те, кто приезжал там и 2 года, 3 года назад приезжает, значит, им что-то действительно здесь интересно, и что-то нужно, и они что-то хотят сделать на самом деле. И вот это вот очень важный момент как раз для форума. Рафик Мухаммедшевич, тоже итоги прошлого Казань-форума в течение этого года, каким образом показали себя. Были ряд серьезных заявлений по поводу развития, да, халяль-индустрии. Потом был запущен исламское, партнерство. Да, вот у нас по халяль-индустрии было заявлено очень большое. Действительно, сейчас
уже крупная государственная структура, Министерство сельского хозяйства Российской Федерации, Росстандарт, Роскачество, Росаккредитация, практически крупнейшие структуры подключились к халяль-индустрии. Но ведь это после Казань-форума произошли, вот эти достаточно да, вот серьезные мы подвижки проводили все-таки. несколько площадок, и поэтому сегодня практически государство, уже Российская Федерация, занимается вопросами халяль. В первую очередь государство, конечно, заинтересовано в продаже халяль-продукции в мусульманских странах, особенно в странах Персидского залива. Вот в этом направлении, можно сказать, и есть очень серьезные успехи. Серьезные результаты. Да, то есть не только духовное управление, а вот мусульман, не только Татарстана, занимается, в общем-то, государство подключило. Это, облегчило в какой-то степени многие проблемы, потому что есть понятие получения международной аккредитации. Но это очень сложно. То есть государство способствует, государство само получает и продвигает вот халяль-продукцию в мусульманских странах. Ну и вот и сейчас, в этом году, я тоже думаю, будет интересно. С сентября у нас пилотный проект. Это банкинг. Мы тоже очень много площадок будем проводить. И Сбербанк будет, и Министерство экономического развития. Мы со стороны, как учебное заведение. Здесь, я думаю, тоже будут очень интересные результаты. Да, Ильгиз Хазрат, тоже для вас ключевые итоги прошлого Казань-форума. Ключевые... Что было важное, что заработало после? Во-первых, как я уже озвучил, это популяризация халяль среди населения. То есть это когда и люди, исповедующие не исламскую веру, начали больше доверять халяльной продукции. Вот. В прошлом году я имел честь, мы имели честь сопровождать гостей из Бразилии. Это всемирный, самый крупный сертификатор Латинской Америки, ФАМБРАС. Они приезжали. Во всем мире, скорее всего. Во всем мире даже. мире, Я им задал конечно. вопрос, то есть, что они получили от Казань-форума, от поездки в Россию, в Казань. Они сказали то, что данная площадка дала нам возможность встретиться со всеми людьми, которыми мы планировали увидеться. В России. Да, в России. И с зарубежными гостями в том числе. И Минэкономики добивает результаты прошлого, и переходим к рекордам этого года. Чего ждем? Одним из ярких результатов проведенного Казань-форума в прошлом году, на наш взгляд, является то, что это стимулировало дополнительный спрос и населения, и бизнеса к партнерским финансам, результатом чего и стал принятый федеральный закон об эксперименте по партнерскому финансированию. 4 субъекта вошло в эксперимент. Это Россия, Татарстан, Дагестан, Республика Чечня и Башкортостан. Здесь мы активно работаем. В республике разработан план мероприятий, по которым мы сейчас активно движемся. Хорошо. Мне, во-первых, очень нравится вот этот слоган, форума доверия и сотрудничества. Как никогда важно, по-моему, сегодня, в принципе, во всей мировой повестке. Какие рекорды ждем на Казань-форуме 2024? Сколько делегаций, гостей, какие новые площадки, самые большие делегации? Бразилия, вот тут говорят, крупная была и в прошлом году, делегация одна из крупнейших. Что ждем? Давайте рекорды, Талия Ильгизовна. Мы сейчас уже не хотим говорить о количестве участников, о рекордах, потому что мы сегодня соотносимся с крупнейшими площадками экономических форумов, которые вообще есть в нашей стране. То есть мы уже и так достаточно большое количество гостей здесь принимаем. Вот в этом году мы... Сейчас уже качественная история. 20 тысяч запланировали гостей, уже 79 стран зарегистрировалось, но еще остается 2 недели до начала мероприятий. Поэтому, возможно, конечно, мы и рекорд прошлого года по количеству стран побьем. Но ведь важно не количество стран, а качество, то есть, кто эти люди, которые сюда приедут? Они способны принимать решения, есть ли у них достаточное количество для этого ресурсов, есть ли у них право слова, так будем говорить, в своих странах, могут ли они быть хорошими партнерами по бизнесу, тем, которым действительно можно доверять, как вы отметили, доверяй и сотрудничать, Вот поэтому нам, конечно, хочется, чтобы работать сейчас над статусом. И в плане, так скажем, вот этих рекордов, о которых вы спрашиваете, было бы здорово, если бы мы сумели на площадке уже сейчас собирать статусных гостей. И когда я говорю статусных, это не всегда значит, что это политики.
Это могут быть и даже в большей степени интересны нам бизнесмены. Руководители крупных компаний. Крупных компаний, да, интересных. И вот есть, например, в программе этого года, по сравнению с прошлой, вот если провалить такую аналогию, да, прошлые годы у нас было 2 дня, в какой-то момент мы вот начали переходить на 3 дня, мы чувствуем, мы не умещаемся. Сегодня это уже неделя мероприятий, вот она идет с 14 по 19 число, даже больше там по 20 число, да, неделя целое мероприятие, которое проходит на полях форума, так будем говорить, и с ним сопряжены. Это и традиционные мероприятия, которые шли раньше, например, заседание группы стратегического видения России, «Исламский мир», или, например, форум торгово-промышленных палат, или, например, благопристойная мода, фестиваль, который у нас идет, или вот ярмарка халяльная в агропромпарке, да, открытая для населения тоже, форум религиозных деятелей, да, вот коллеги подсказывают, спасибо, да, проходит и так далее. Это вот у нас есть ряд, так скажем, традиционных мероприятий, но есть еще и каждый год новые мероприятия, которые возникают. Вот, например, в этом году какие это мероприятия? Во-первых, это, конечно, наши новые съезды. Вот в том году мы первый раз съезд генеральных прокуроров стран исламских провели. В этом году вот он усиливает свою работу. Уже 2-й раз будет проходить. Впервые пройдет съезд счетных палат исламских стран. Впервые пройдет съезд налоговиков, налоговых органов, правда, стран СНГ. Значит, впервые на площадке у нас пройдут мероприятия, значит, связанные с семейными ценностями. Вы знаете, у нас год семьи ведь объявлен так в стране, и поэтому символично я даже считаю, что мы в этом году проводим несколько сессий, где семья рассматривается как основа экономики. Тоже интересная тематика. Вот, впервые мы проведем экспертное заседание по исламским финансам, да, на площадке. Раньше оно не проходило. Конечно, межправкомиссии. Вот Россия-Кувейт, скажем, заседание межправительственной комиссии. Раньше у нас на площадке форума не было межправкомиссии. Сейчас у нас и рабочие группы при МПК запланированы. Вот это по туризму Россия-Малайзия, тоже по туризму Россия, Саудовская Аравия, ну там ряд других мероприятий. И в этом году впервые мы организовываем большую выставку, приуроченную к Казань-форуму, посвященную недвижимости и строительству. Раньше ее не было. Раньше была чисто экономическая выставка. В этом году мы еще дополнительный павильон кластер С в Казани, Экспо берем большой, и там будут отдельно в 3 конференц-залах, на 3 сессиях интересные тематики, посвященные именно теме строительства и недвижимости. Вот. Раньше этого не было. И таких инноваций, конечно, каждый год появляется все больше, но практика показывает, что хорошо бы мероприятие растить, да, вот чтобы мы и не единовременно его проводили, а чтобы каждый год... Дать возможность да, потому что каждый год показывает практика, что те мероприятия, которые мы начали и из года в год проводим, они наращивают свой объем и уже становятся интереснее. И по статусу участников, и по контенту вообще. Поэтому надо, конечно, работать над тем, чтобы мероприятия более или менее были, ну, одни и те же на площадке. Гости к этому тоже привыкают, это очень удобно, и результат дает хороший. Хорошо, спасибо, Рафик Мухаммедшевич. Вот сейчас Наталья Альгизовна сказал по поводу заседания межправительственных комиссий, да? Насколько все-таки сегодня у форума, помимо экономической, изначально, да, заданного тренда экономического, сегодня появилась большая политическая составляющая. Ну да, вот форум он приобрел сейчас, он огромнейшая вот экономическая площадка, но в рамках форума сейчас проходит вот заседание группы стратегического видения Россия, Исламский мир. То есть это тоже очень важно, потому что когда мы говорим вот современный мир перестал быть однополярным. Мир многополярный, и поэтому, естественно, сегодня очень важно обсуждать, как мы будем выстраивать этот многополярный мир, ну, в первую очередь, Россия с участием мусульманских стран. Это надо обсуждать. Но будем надеяться, что вот и эту проблему поднимать будут, группа стратегического видения. Это идеологическая, политическая составляющая. Ну, вот форум религиозных деятелей, в принципе, мы уже проводили давно, может быть, даже больше 15 лет. Но он стал составной частью вот этого форума. Это тоже дает, поскольку собираются мусульмане, вдруг здесь вот 1000 мусульманских религиозных деятелей из всей России. Естественно, это дает очень позитивный эффект для форума, потому что видят, что здесь вот собрались мусульмане из всех
регионов Российской Федерации. Вот с этой точки зрения здесь представлены и идеологические, политические, и конфессиональные моменты в этом форуме. Да, не надо забывать, что в прошлом году гостем Казань-форума был патриарх. Да. Всей Руси, то есть это тоже говорило о большом значении. Артур Сергеевич, по поводу форума торгово-промышленных палат. Как, вот сейчас Илья Ильгизовна перечислил, тут на неделю, да, размахнулись, там мероприятий еще больше. В том году умещались. На самом деле невозможно было даже нам, как журналистам, освещать все, потому что происходило там десятками, да, в одно и то же время. Каким образом, вроде бы небольшой форум торгово-промышленных палат нашел там свое место? Насколько, как удается выманивать, переманивать, хантить гостей? Ну, во-первых, это уже традиционно стало, да, торгово-промышленные палаты съезжаются, и надо сказать, что приезжают все вице-президенты палат, центральной палаты нашей, и ведут свои как раз блоки, там, связанные с инвестициями, связанные с юридическими направлениями, семейный бизнес, вот сегодня уже говорили про семейный бизнес, это отдельный блок. О котором надо вообще, в принципе, сегодня его не существует де юре. Ну да, де юре не существует, но тем не менее уже торгово-промышленные палаты есть, кстати, в некоторых регионах даже уже и законы принимаются о семейном бизнесе, в некоторых регионах, да, то есть в принципе и у нас даже в торгово-промышленной палате есть комитет, который занимается именно семейным бизнесом, и связанные с экологией, с рециклингом, то есть, ну, вот все эти проблемы, которые у бизнеса есть, больше 50 уже регионов подтвердили, да, свое участие, то есть тоже у нас цифры больше, чем прошлогодние, 17 стран подтвердили, вот сегодня прям буквально перед приездом созванивались, Иран Тегеран там подтвердил, опять же, что он приезжает. Созванивались с пакистанцами, пакистанцы тоже там делегации, малазийцы тоже приезжают делегации. То есть, в принципе, все, кто заявлялся, все, кто был заинтересован по прошлому году, они, опять же, подтверждение дают. Опять же, мы говорим о том, что Татарстан как точка притяжения общения межрегиональное тоже. То есть мы делимся своими практиками, 3 дня у нас будет проходить, то есть мы делимся лучшими практиками, работы комитетов, работы по направлениям и, соответственно, тоже общаемся между собой и вместе с иностранными делегациями в том числе. Хорошо. Как реализуется тот самый пилотный эксперимент, да, по исламскому финансированию, по партнерскому финансированию? После рекламы не переключайтесь, потом обсудим. Мы продолжаем обсуждать предстоящий Казань-форум 2024 в Татарстане. И мы уже говорили о том, что этот форум в том году, например, превратился, ну и в том году вообще, в принципе, превратился в многослойное событие. И вот в прошлом году что произошло? Владимир Путин подписал закон, позволяющий установить в Башкортостане, Татарстане, Чечне и Дагестане экспериментальный правовой режим деятельности по исламскому финансированию, по партнерскому финансированию, то есть ведение бизнеса в соответствии с нормами шариата. В этом году в рамках Казань-форума уже подводят итоги этого пилотного проекта. Вот, Роман Дамирович, как... С сентября же еще только, да? Да, есть, закон по идее, это не так много и прошло. 8 месяцев. А есть что... Будут, но, по крайней мере, первое такое серьезное обсуждение этой проблемы будет. Так, что будем обсуждать, что есть, как зашел этот эксперимент в Татарстане? Спасибо за вопрос. В октябре прошлого года мы провели ряд социологических исследований по вопросу развития партнерского финансирования. Было опрошено более 3000 граждан нашей республики, 450 предприятий реального сектора и 17 банков. Банки, осуществляющие деятельность на территории нашей республики, отмечают значительный потенциал в рынке партнерских услуг. Они считают, что реализация услуг партнерского банкинга позволит им расширить свою клиентскую базу. Более 39% предпринимателей реального сектора экономики также выражают заинтересованность в исламских продуктах. И, в частности, их интересуют зарплатные проекты и лизинг машин и оборудования. Одной из основных причин, которая препятствует распространению партнерского финансирования, по мнению как бизнеса, так и населения, является низкая информированность и непонимание принципа работы партнерских финансов. Еще одна проблема, которая стоит перед нами бизнес, это кадровое обеспечение этой отрасли. Для решения этой задачи в республике сформированы образовательные программы специалистов базовых отраслей. На сегодня, за 8 месяцев, прошедших со старта эксперимента, более 100 человек прошло обучение в Российском исламском институте, ПФУ, на базе Болгарской исламской академии. Более 300 человек прошло курсы повышения квалификации. 17 человек от республики прошло обучение по программе Сбера.
Далее, по информационной работе. Мы совместно с духовенством, с экспертным сообществом, с участниками рынка сформировали медиаплан, по которому осуществляется информирование населения. За 8 месяцев в региональных и федеральных средствах массовой информации вышло более 1200 материалов на эту тему. Все круто, но информировать есть еще о чем. Есть Есть о чем говорить, да, Рафик Мухаметович? Я понимаю, что вы теперь поставщик кадров. Ну да, мы Российский в исламский этой университет. программе активно подключились, потому что у нас есть уже опыт, почти 10 лет, у нас Центр исламской экономики и финансов, у нас Исламский банк развития, есть такая организация АЙОФИ, мы с ними работали, поэтому определенный опыт есть, поэтому мы начали активно работать с министерством и с другими структурами, которые задействованы в этой программе. Но здесь я должен сказать, что Татарстан, как всегда, впереди планеты всей. Так. Но В чём? вот В чём? Башкортостан, Дагестан, Чечня очень мало участников этого проекта. Что за исключением неожиданно, да? Татарстана. В общем-то, Чечня и Да. Дагестан должны были дать, мне кажется, основной да, результат. как ни странно, да. Поэтому здесь мы в данном случае действительно, как пилотный проект показываем и другим регионам. Талия как Альгизовна, вот по привлекать. поводу кадров, да, сейчас Роман Дамирович сказал, в том числе, я понимаю, что какая команда работает на организации Казань форума, насколько у вас тоже остро стоит переподготовка кадров, я не знаю, образовательные программы и так далее. Это же нужно тоже, Артур Сергеевич тоже сегодня подсказывал, что это с европейцем просто работает, да, то есть пощупал, подписал, посмотрел. Здесь совершенно иной менталитет. Каким образом работает команда, уже готовите кадры, не готовите, что происходит? Ну, кадровый вопрос, он болезненный сейчас и для Татарстана, и для для всей России страны, в целом, да. потому что у нас, конечно, сейчас безработица, наверное, рекордно низкая. Очень низкая безработица в республике. И, с одной стороны, это показывает темпы экономического роста, который мы демонстрируем. То есть динамика очень большая, наша экономика. Больше инвесторов приходит, чем мы можем обслужить с точки зрения кадрового обеспечения. Да? С другой стороны, мы видим, что это и наш тормоз, потому что каждый следующий инвестор, который приходит к нам в республику, спрашивает, или даже предприятия существующие, которые хотят расширяться, спрашивают, а кто будет работать у меня? Да, где мне взять эти 1000 человек, 2000, 3000 человек? Поэтому, если мы раньше говорили, что создание рабочих мест – это один из для нас приоритетов, то сегодня нам нужно уже говорить о маятниковой миграции, о сбалансированном размещении производственных сил. Нам нужно говорить о привлечении, во-первых, конечно, в первую очередь об удержании, да, чтобы от нас ребята молодые, талантливые не уезжали, для них создавать условия так. И, конечно, о том, чтобы мы могли сюда привлекать людей. Что такое сюда привлечь человека? Это не просто обеспечить его рабочим местом, это обеспечить его жильем, пусть временным, если это общежитие, это обеспечить его в последующем возможностью приобретения жилья, там, через исламскую ипотеку или через какие-то другие инструменты и так далее. То есть это большая, сложная работа кадровая. И вот если говорить по организации форума, конечно, тоже, что по инвестициям, что вот по организации мероприятий, это люди очень, так скажем, подготовленные, хорошо подготовленные и стрессоустойчивые. Конечно, это да. здесь это требуется масса разных компетенций. Кажется, что вот все зарегистрировались, приехали, и вроде бы все. Но если мы с вами углубимся чуть-чуть туда, нырнем глубже в этот вопрос организации, мы поймем, что, оказывается, есть сайт. Для того, чтобы работал сайт, нужно еще мобильное приложение создать дополнительно так, чтобы было удобно для гостей. Там куча сервисов разных на этом сайте должно обновляться. Сайты должны работать на разных языках. Его нужно постоянно новым контентом, начинять. Да? То есть это целый блок огромной работы. Для того, чтобы привлечь прессу на это мероприятие, организовать для них семинары какие-то интересные, пресс-конференции, застроить медиацентр, да, то есть это отдельно люди, которые работают по информационным агентствам со всего мира, значит, сюда их привлекая и рассказывая о том, что такое Татарстан, что такое Россия, исламский мир, Казань форум. Потому что продвигаем Татарстан. Да, через это СМИ, конечно. отдельная работа со средствами массовой информации на продвижение этого форума в течение года. В общем, огромная команда работает. Это отдельно, да. Потом для того, чтобы приехали гости, каждый гость запрашивает
запрашивает машину, переводчиков, отдельную индивидуальную программу, если это гость высокого уровня. Более того, они хотят посещать предприятия республики наши объекты, и это объекты культуры, образования, спорта, здравоохранения, строительства, в соответствии с профилем своей работы, и там тоже их должны встречать, сопровождать, встречать, переводить, организовывать эту работу не просто так. Волонтерское движение огромное, их же тоже нужно всех обучить, да даже водителей, которые возят этих гостей, всех нужно отдельно обучать. Поэтому здесь и получение виз для этих иностранных гостей, это целая отдельная кухня, и застройка выставочных экспозиций, согласование места и внешнего вида этих экспозиций, и сама, значит, история с застройкой. Сколько примерно человек, если так посчитать, средний телеаргизм? Участников 11 тысяч, знаете, у нас официальный оператор форума Росконгресс, конечно, у них огромная команда, которая включает в себя несколько сотен квалифицированных кадров, которые оказывают на ежедневной основе нам содействие. Потом это, конечно, внутри команды республики, большущая, которая работает над организацией этого форума. Непосредственно каждый день в течение года это вот команда из 40 человек, которая круглый год обеспечивает работу этого форума и занимается еще другими мероприятиями параллельно. А так, конечно, в момент, когда приезжают все эти гости, сопровождение этих гостей, обеспечение их работы, да, я так понимаю, практически вся республика в этом задействована. Хорошо. Возвращаясь к халяльной отрасли, Ильгиз Казрат, стабильный рост действительно во всем мире. Зачастую люди, вы уже говорили, даже не исповедующие ислам, да, проникаются, выбирают эту продукцию из высокого качества. Комитет по стандартам халяль духовно управления мусульман уже деятельность 2004 года, 20 лет, по-моему, да, в этом году отмечаете. Вот что будет у вас на Казань-форуме отдельно? Много ли сегодня? Насколько выросло количество компаний, желающих представить свою продукцию здесь? Как зарубежных компаний, так и наших. То есть у нас была проблема, что не совсем много наших было, да, в работе на той же выставке. Как изменились процентное соотношение, вот так назовем? Спасибо большое за вопрос. Здесь говорилось о том, что вот существует некая нехватка кадров. И как бы в халяль-индустрии, особенно в сертификации халяль-продукции, также ощутима как бы нехватка кадров, высококвалифицированных специалистов. Поэтому мы планировали также в рамках Казан-форума провести сессию, которая будет посвящена созданию системы подготовки кадров халяль-индустрии. Вот. За 20 лет существования халяль-комитета мы сертифицировали более 200 компаний различных областей, то есть это и продукты питания, и косметика, и услуги. Что будет? Сколько компаний вообще заявились, да, Рафик Мухаммедович? Ну, здесь... Будет ли так много? Будет ли огромная выставка? Что увидим? И туда ведь могут попасть татарстанцы, да, в агропромпарк, по крайней мере, да? То есть... Не, ну, у нас внутри России халяль развивается хорошо. В данном случае, вот я уже говорил, государство заинтересовано выйти уже в международный рынок. То есть международный рынок, особенно страны Персидского залива, вот Ильгиз говорил, Бразилия. Бразилия самый крупный поставщик халяль-продукции, мясной продукции во всем мире. Конкурировать с Бразилией очень сложно, климатических условий зимы нет, и поэтому, естественно, это намного дешевле выращивать. Поэтому, естественно, вот вопрос ведь выйти на международный рынок, еще должен быть объем продукции. С 3 курицами международный рынок тоже не выйдешь. То есть должны быть у нас крупнейшие вот производители. Вот с этой точки зрения, конечно, сегодня очень важно, вот халяль-система внутри России, она выстроена уже. Выйти надо на международный рынок. Вот вопрос. И поэтому, естественно, сегодня надо больше искать вот партнеров из стран Персидского залива, чтобы они приезжали, с ними работать. Есть наши компании, которые вышли на международный рынок? Да, есть. Не так много, да, я так понимаю? Немного, да. На сегодняшний момент ведутся переговоры в этом направлении. И это, то есть прохождение аккредитации для того, чтобы вывести продукцию халяльную российского производства на рынок арабских стран, нужно, чтобы орган сертификации прошел аккредитацию. Вот. В этом направлении ведутся переговоры. Казань-форум поможет в этом тоже, нет? Казань-форум именно является той... Да, очень много делегаций приезжает. У нас будет очень много площадок по халяль-индустрии, поэтому, естественно, мы будем вести переговоры и духовное управление мусульман. Обязательно для нас это будет... В том году из 200 мероприятий, интересно было для нас, тогда была женская секция, вот, Алсун Абиева должна была приехать, но вот так получилось, что не сорвалась, не смогла сегодня попасть на программу. Удивляли в том году.
мы увидели потрясающих женщин, бизнес-леди из исламских стран. Что еще, во-первых, куда бы вы сами пошли, если бы не организовывали Казань-форум, да? То есть на какую панельную дискуссию и вот из таких необычных вещей, чтобы вызвало такой интерес, нестандартных. Если говорить про женский трек или в целом, вы задали вопрос? И женский трек, и в целом. Женский вообще будет? Вы знаете, идея вообще с проведением какого-то блока для женщин, она пришла ко мне в рамках, вот когда мы с командой, знаете, креативили, вот думали, как нам собрать всех самых важных, значит, влиятельных людей арабского мира. И подумали, а кто на них оказывает влияние? Вот кто может повлиять на этих мужчин? И вы знаете, мы подумали, да, пришли к выводу, что одним из рычагов такого влияния, в принципе, может стать вот эта мягкая сила в виде женщин, да. И если бы мы попробовали для них какие-то активности интересные, потом, впоследствии, они бы тихонечко могли бы затянуть туда уже и своих... И так затягиваем. Клановых, да, ну, они же клановые очень, да, вот, ну, и мусульмане тоже клановые, да, они бы могли бы затянуть большее количество, так скажем, интересных участников. И все это началось с показа мод. Несколько лет назад мы начали делать этот показ благопристойной моды, когда мы собираем уже непосредственно этих дизайнеров, да, которые приходят, а потом мы уже начали организовывать тихонечко и международную, и деловую программу для них, я имею в виду. И вот сегодня мы уже собрали целый трек этот женский, и даже нашли, ну, федеральных партнеров, взяли в эту историю. То есть, если раньше мы сами это делали, то с тех пор, как форум стал федеральным, с прошлого года, мы уже подключили Евразийский женский форум. Это не один из, а самый крупный, честно говоря, женский форум в России, который проходит в Санкт-Петербурге осенью каждый год. Мы вот их подключили, они наши партнеры, они проводят сессии интересные свои на площадке форума, Казань-форума у нас. Есть Союз женщин России, они проводят свои мероприятия сейчас тоже здесь в рамках этого форума. И, конечно, мы подключаем сюда влиятельных дам. Кто это? Это представители и президенты ассоциаций бизнеса этих стран. Вот, скажем, президент ассоциации деловых женщин Шарджи, деловых женщин всех Арабских Эмират, президент ассоциации, приезжает президент ассоциации бизнес-стран Африки, вот, и так далее. То есть это очень влиятельные дамы, которые не просто красивые, но еще и принимающие умные, решения, да, и владеющие. И ресурсные, так будем говорить, да, которые тоже могут быть нам полезны с точки зрения выстраивания вот этих деловых связей, собственно. И они там обсуждают не только вот исламскую моду, и там про это сессии тоже идут, но и проводят, конечно, мероприятия, вот эти деловые сессии, там роль женщин в политике, например, у них есть отдельная сессия интересная, по семейному, то, что я говорила, бизнесу. Красивая площадка в том году была, ее Раис Республик там тоже заценил, да, все в цветах она была потрясающе выглядела. А на какую сессию сами попали бы? Захотели бы, если бы были бы свободны? Вы знаете, в целом, конечно, я хотела бы еще порекомендовать всем нашим жителям Республики Татарстан посетить фестиваль кухонь исламского мира. Мы вот сегодня про это не поговорили, да? Еще, может, еще успеем, да. В принципе, это касается каждого. Все мы любим вкусно покушать, наверное, да? И поэтому, конечно, фестиваль исламских кухонь, мы вот в этом году проводим его совмещенный с конкурсом молодых поваров имени Юнуса Ахмедзянова. Это все молодые повара приезжают к нам. Где это будет? Это тоже будет на Казань-Экспо, в кластере С. Но этот фестиваль кухонь исламского мира, это не просто конкурс для молодых поваров с международным жюри, где только жюри может что-то попробовать. Это еще и большая зона для наших гостей, где будет представлена кухня малайская, турецкая, естественно, русско-татарская, понятно уж, узбекская, да, другие кухни исламского мира. И каждый человек может прийти и попробовать кухню вот, значит, разных стран мира. Это очень здорово, это такая объединяющая, интересная площадка. Вы бы туда попали. Там даже есть отдельная сцена, где они мастер-классы проводят, что-то готовят, что-то рассказывают. Что можно научиться. А самое главное, что 15, 16, 17 мая эта площадка, она закрыта для всех и открыта только для участников Казань-форума. А 18 и 19, это получается суббота-воскресенье, поесть туда на Казани. она становится открытой, да, туда может любой человек просто вот и все, соответственно, приехать. Да, конечно, все, естественно, конечно, все это соответствует и покушать очень вкусно. Я всех приглашаю.
Хорошо, Талия Альгизовна. Артур Сергеевич, а вы на какую сессию, куда бы попали? Что бы послушали? К сожалению, очень часто бывает, что курируем какие-то делегации. В прошлом году Поэтому я говорю, а куда хотели? был Дайте Иран, 35 человек с утра до вечера с ними. Вы знаете, на самом деле, вот женское вы говорили, и вот это я только слышал в прошлом году, мы попадали там, где уже рассказывали о том, как они вкусно готовили. Это же турецкая, я помню, делегация была очень такая То есть интересная. вы Ребята. тоже туда бы, если что, да, я так понимаю? Я бы, наверное, на женскую секцию и туда потом. Так, обязательно. женская секция и кухня. В общем-то, все понятно, Артур Сергеевич, Ильгиз Кадрат. Вы бы куда попали? Чтобы на какую сделать программу? Покушать, естественно, кухню они там дают. Тоже туда же, что ли? Ну, конечно же, как халяль-комитет, конечно же, вот то, что Талия Ильгизовна озвучила, это вызывает огромный интерес, то есть у огромного количества людей. И в прошлом году в агропарке также проходила халяль-выставка, которая вызвала также очень положительные эмоции посетителей, гостей, особенно зарубежных, которые также присутствовали на открытии этой выставки. Так, значит, вы в агропарк еще, промпарк Да. приглашаете. Так, Роман Дамирович, вы куда попали бы? Ну, если бы, да, мы говорим? Смотрите, сейчас мы ведем активную подготовку к панельным сессиям, посвященным партнерскому финансированию. Естественно, я там и буду, и хочу там быть. Так, ну это уже хорошо. Но потом не забудьте туда заглянуть, вот куда это В кулинарную, ну, я пользуюсь случаем, если Талия Альгизовна приглашает, я обязательно постараюсь быть. Для нас это прекрасная возможность в 3 аспектах. Первое – это возможность обсудить с коллегами из других субъектов, участников эксперимента, наши промежуточные итоги по партнерскому Тем более есть чем финансированию. похвалиться, да, в общем-то. что презентовать. Второе – это обсудить с нашими федеральными коллегами те предложения, которые мы выработали по доработке действующего законодательства, по регулированию Тоже этого важно. рынка. И третье, конечно, мы хотим еще раз воспользоваться этой прекрасной возможностью продемонстрировать наши инвестиционные проекты потенциальным партнерам. Мы считаем, что у рынка партнерского финансирования есть хороший потенциал на территории нашей страны, эффект и смысл. Надо продолжать. Надо продолжать работать вместе. Хорошо. Рафик Мухаммедович, я-то понимаю, что вы на сход религиозных деятелей, да, пойдете? Но нет, я вот член группы «Стратегическое видение», Так. Россия, исламский мир. На Это пленарное интереснейшее заседание, да? вот мероприятие, поскольку там представлены крупнейшие политики, многие вот президенты различных стран. Естественно, общаться с ними, их послушать очень интересно. Но религиозные деятели, безусловно, здесь 1000 вот религиозных деятелей всех регионов. Там мы тоже организуем свои площадки, с ними тоже будем общаться, обсуждать Какая вопросы. главная тема съезда религиозных У нас деятелей? будет несколько площадок. Ну, самое ключевое – это вот традиционные ценности. То, что сегодня является трендом для всей России. Это не только семейные ценности, но в целом идеологическом плане традиционные ценности для российских мусульман. Вот Талия Альгизовна вначале говорила про то, что мы над статусом, над рангом гостей, да, над уровнем гостей сейчас работаем. Кто из таких, я не знаю, неправильно говорить, топовых религиозных деятелей, я скажу, кто из таких высокого статуса священнослужителей приедет? Ну нет, вот Талия Альгизовна говорила, уже здесь уже стремление, чтобы привлекать высокого статуса, на самом деле нет. Мы долго думали, может быть, если приедет вот шейх Аль-Азгара, потом мы его как-то отложили, потому что, ну, надо здесь, это рабочая площадка, надо обсуждать с теми, кто вот в этом процессе, не высокопоставленными, которые как бы сверху на этот процесс смотрят. Хорошо, меньше 5 минут до конца программы. Мне хотелось, чтобы так каждый коротко для себя подвел такой итог нашей дискуссии, что каждый лично из вас, в том числе, ждет от Казань-форума, как в своей сфере, отрасли, так и для себя лично. Роман Дамирович, с вас начнем. Да, как я уже отметил, это еще раз прекрасная возможность обсудить с нашими коллегами и из других субъектов, и с федеральными коллегами те промежуточные итоги, которые мы на сегодня достигли в рамках развития партнерского банкинга. Все-таки главная цель и задача. Конечно, для нас это- Рафик Мухаммедович, Ну вот что я для Татарстана? Давайте, что Татарстан ждет и что лично вы? Ну, то, что я уже говорил, вот для меня очень интересно, вот в том числе и политический, идеологический аспект сегодня, вот как мы выстроим вот в исламском мире новый, вот многополярный мир, вот как по этому поводу выскажутся крупнейшие политики, ну вот традиционные ценности, религиозные деятели, ну, естественно, вот и профессиональный интерес, это исламский банкинг и халяль-продукция, тоже я буду участвовать в этих площадках. Ильгиз Кадрат, что лично ждете и что Татарстан ждет, на ваш взгляд? Спасибо. Для меня важно то, что это, во-первых, узнаваемость республики на международном уровне.
Во-вторых, то, что огромное количество зарубежных гостей узнает о том, что в России халяль-индустрия активно развивается. Хорошо, Артур Сергеевич. Главное, чтобы гости остались довольны, Так. и инфраструктурой, и поддержкой, и каждый день, чтобы они чувствовали наше тепло и то, что мы стараемся для них сделать как можно больше. Ну и для бизнесменов, чтобы они нашли хорошие контакты, то есть по всему миру, и, соответственно, могли уже дальше в течение следующего года наладить эти контакты, реализовывать свою или продукцию, или идеи, или технологии. Леонид, до того, как итог, да, вы же очень часто удивляете нарядами. Я так понимаю, что на неделю надо готовить минимум 7, да? Получается, что так. В какой день будет самый красивый? Придумали уже образы все? Ну, я бы хотела, чтобы все-таки обсуждали работу мою и моей команды, но никак у меня не выходит. Поэтому мы очень стараемся, чтобы программа была все-таки максимально насыщенной, и в какой-то момент внимание все-таки от моего внешнего вида переключилось в конце концов к содержанию. И, может быть, это и есть самая главная цель для меня лично. Ну и, конечно, мои коллеги приезжают. Коллеги приезжают у меня, это Invest in Qatar, Invest in Турция. То есть это мои коллеги, которые привлекают инвестиции в мусульманские страны, в исламские страны. Мне бы тоже очень хотелось, у нас есть специальная сессия, тоже отдельное мероприятие, конечно, услышать их мнение, как они это делают, какие у них есть эффективные инструменты для того, чтобы создать здесь максимально благоприятные условия для ведения предпринимательства и где-то перенять, может быть, какие-то их хитрости и тонкости работы с инвесторами. Ну, а такая большая глобальная цель, это, конечно, чтобы участники мероприятия, и неважно, будут они из Татарстана или это будут гости, чтобы они все достигли тех целей, с которыми они на этот форум приезжают. Это поиск партнеров, технологических, значит, финансовых, торговых, ну, разных других, да, даже благотворительных, спонсорских, потому что очень много разных проектов. И программа форума, она сегодня настолько разнообразна, что человек в области культуры, образования, спорта, исламских финансов, халяль-индустрии, науки, информационных технологий, значит, кадровая работа и так далее. То есть практически из любой отрасли, даже из здравоохранения, когда у нас там про медицинский туризм, например, идет, да, из разных отраслей может здесь найти эффективное себе применение. И вот этот общий суммарный результат и должен дать эффект в конечном итоге для каждого жителя Республики Татарстан. И это самое главное, для чего мы все международные мероприятия в Татарстане и проводим. Я благодарю всех экспертов. У вас, я представляю, какие 2 недели предстоящие, да, потом представляю, какая у вас вообще неделя, потом неделя, бывает такое время, что потом на отдых неделя, нет? Нет? Нет, уже да, подготовка потом к следующему начинается. Казань-форум 2025. Пусть все пройдет замечательно, пусть все пройдет на высшем уровне. Все-таки Казань-форум сегодня бренд, федеральный бренд и уже международный бренд. Всем нам успешной работы в эти ближайшие недели и месяцы. Всего доброго, до свидания.